Добрый день, вас приветствует интернет-магазин sauna.ru. Сегодня у нас обзор печи камина Everest F12. Вы можете ее посмотреть. Сейчас она у нас представлена. Everest — это чугунная печь в классическом дизайне. Ее отличительная черта — это высокое качество литья. Масса печи составляет 136 кг, поэтому под нее не требуется специальный фундамент. Everest F12 отвечает всем требованиям современной чугунной печи и имеет три важные системы: длительное горение, чистое стекло и вторичный дрожь. Мощность печи составляет 12 кВт. Это значит, что отапливаемое помещение до 240 метров кубических. Это максимальное значение. Минимальная мощность не заявлена производителем, но вероятно где-то 5-6 кВт. Поэтому Everest F12 подходит для отопления как небольших помещений 30 или 35 квадратных метров, так и просторных залов площадью до 100 квадратных метров. Габариты печи Everest F12: высота 74 см, ширина 76 см и глубина 51 см. Обратите внимание, печь у нас на ножках. Вот сейчас мы вам показываем. Благодаря им между дном печи и полом создается воздушное пространство, которое защищает пол от нагрева. Тем не менее, всегда нужно устанавливать печь на негорючее основание. У печи большая и удобная дверь. Ее ширина 56 см, а диагональ стекла 54 см. Обращает на себя внимание продуманная конструкция ручки. Она всегда открывается в противоположную от стекла сторону, а это значит, вы никогда не обожжете руку. Сейчас я вам это продемонстрирую. Вот смотрите. Видите, сюда открывается, то есть совершенно в другую сторону, не к стеклу. Поэтому вы руку уже не обожжете. Топка печи очень вместительная. В ней помещается дрова длиной до 50 см. Стенки топки одинарные, за исключением задней, она двойная. Сверху находится зуб, отбойник, который не дает пламени уходить сразу в дымоход. Сейчас его можно посмотреть. Мы специально его вынули из печи. Вот он у нас у стеночки стоит там. Можно его посмотреть, какой он на самом деле. Потому что много говорится об отбойнике, но никто ее так и не видел, потому что он внутри печи. Сейчас мы вам показываем его. Тем самым за счет отбойника увеличивается КПД печи. На дне топки у нас вот здесь, сейчас мы откроем, находится колосник. Вот он. Видите, чугунный колосник. Под колосником находится золный ящик для сбора золы. Вот, пожалуйста. Вот такой ящичек у нас. Видите? Значит, необходимо регулярно проводить чистку зольника, так как если в зольном ящике скопилось большое количество золы, это может препятствовать прохождению воздуха, необходимого для горения. У Everest F12 предусмотрено три регулировки. Первая непосредственно идет на горение. Она находится снизу топочной дверцы. Сейчас вот я прикрою эту дверку и вам покажу. Вот, видите? Вот. Вот. Это одна регулировка. Есть еще вторая. Это подает воздух на стекло. Вот видите, она сверху находится. Защищая его от копоти. Вот, и чтобы стекло всегда было чистеньким. И третье — это вторичный дождик, который дожигает те частички топлива, которые не сгорели на колоснике. Он неконтролируемый и работает постоянно. Как работает дождик? Сзади печи есть круглые отверстия. Вот сейчас мы посмотрим их сзади печи.
через который воздух вот поступает вовнутрь печи. Внутри печи мы видим выходные отверстия для воздуха. Поэтому задняя стенка сделана двойной. Вот сейчас мы покажем, откроем дверку. И у нас внутри печи вот эти выходные отверстия. Толщина стенок у печи каминной Эверест от 6 до 8 мм. Выход дымохода у Эвереста F12 только сверху. Его диаметр 155 мм. А минимальная высота трубы, которая должна быть до оголовка, не менее 5 метров. У печи есть режим длительного горения. Чтобы привести печь камин Эверест F12 в режим длительного горения, нужно закрыть все заслонки и закрыть шибер на дымоходе. Топить печь камин нужно только сухими дровами, так как влажная древесина всегда способствует образованию слоя негорючего криозота в дымоходе, который нужно регулярно удалять. Слой криозота внутри дымохода может повредить покрытие, что приводит к коррозии дымохода. Под брендом Эверест выпускается 5 отопительных печей. Они делятся на две серии. Серия F – это Эверест F7, F8 и F12, который сейчас у нас представлен. Серия печей S отличается более эстетическим дизайном, повышенной газоплотностью, еще более высоким КПД. Она включает в себя две модели Эверест S10 и S13. Актуальные цены на печь представлены в разделе нашего сайта savnop.ru печи Эверест. Наш сотрудник поможет вам рассчитать дымоход, посчитать необходимое количество изоляции на стенах и в перекрытии. Выбранный товар можно забрать самовывозом или оформить доставку с оплатой прямо у вас на участке. Если требуется услуга монтажа, мы представляем ее с гарантией по договору на срок до 3 лет. Сегодня вот наш уже обзор закончен по этой печечке. Так что пишите нам на почту info@savnop.ru. До свидания, будьте здоровы.